Привет вам, охотники и рыболовы Сибири. Совсем недавно мы с папой мастерили мышеловку. Но сегодня мы сделаем очень полезную вещь. А что это за вещь? Вам расскажет мой папа, а я ему буду помогать. Поехали! Ну что же, сын передал мне слово. Я тоже тогда приветствую всех зрителей канала Охотники и рыболовы Сибири. А делать мы будем вот какую сегодня полезную вещь. Мы будем делать что? Кормушку. Кормушку. Какую кормушку? Для птичек. Для птиц. Потому что охотник должен не только что-то брать от природы для себя, но и что-то... помогать ей? Да, верно. Он должен ей помогать, что-то давать. И вот сейчас у нас на дворе декабрь. Зима. Ударили морозы. Сегодня вон 30 градусов мороз был. Через 2 недели Новый год. Через 2 недели Новый год. Птицам у нас очень туго в это время года, холодно, и поэтому мы решили с ним... Голодно и холодно. И мы решили сделать с сыном кормушку. Кормушка простенькая. У нас она будет изготовлена из ДВП. Нам понадобится 2 вот таких заготовки. Их мы выпилили из большого листа ДВП. Затем обработали края наждачной бумагой, чтобы они были ровненькие, потому что ножовкой вырезали. Так, вот такие 2 заготовки. Это у нас будут боковушки, стены. Вот такие. Еще нужна будет вот такая задняя стенка. Это у нас пол. Это будет пол. Ну и еще вот такие 2 детальки. Мы потом покажем, для чего они нужны будут. Кормушку сделать можно буквально за 20 минут, потому что мы будем использовать для скрепления всех этих деталей. Мы используем вот такой клеевой пистолет. Да, вот это термоклей. И нам понадобятся вот такие стержни для этого пистолета. Очень, кстати, удобная штука. Не нужно ни гвоздей, ни молотков, ничего. Очень хорошо склеивает прочно все это. Но сейчас мы в процессе вам покажем. Ну что же, у нас заготовки все уже сделаны. Мы просто их заранее выпилили. Клей готов. Да, клей у нас давно готов. Уже пистолет заряжен, патрон стоит. А заготовки мы все выпилили заранее, чтобы не утомлять зрителей всем этим процессом. Ты смотри, ты молодец, придумал, куда поставить. Отлично. Ну и сейчас все эти детали мы начнем скреплять. Для начала нам понадобятся вот эти 2 боковушки треугольные. Ну, хотя там, я не знаю, каждый из вас может придумать любую форму кормушки и сделать так, как ему понравится. А мы сейчас возьмем вот эти наши... Треугольники. Да, 2 треугольника, 2 боковых стенки. А вот это у нас будет пол. И все это мы, то есть вот так вот сейчас будем скреплять. Вот этот термоклей, он очень хорошо все это склеивает. Вот так еще раз прошелся. То есть он попадает туда, между плашками. И все очень хорошо склеивает. Эти трещины, да? Да, в эти трещины попадает. Но нужно быть осторожным, потому что он все-таки горячий. Все, вот так вот мы промазали. Подождем буквально сейчас минутку. Этот клей застынет или высохнет, не знаю как. Остынет. Застынет и остынет. Вот, он остынет. И И он напрочно склеит вот эти 2 плашки.
Вот мы прошлись вот здесь по шву термоклеем. Прошло буквально 30-40 секунд. И все. Она у нас уже приклеена. Вот эти две плашки мы склеили вместе. Очень надежно держится. Сейчас то же самое проделаем со вторым вот этим треугольником. Поставим его сюда и также приклеим термоклеем. Вот. Мы его ставим. Ну, стенку это еще у нас попозже будет. Вот. Ставим. Сначала промазали краешек. Подождем немножко, чтобы прихватилось. Потом будем делать все остальное. Вот это у нас пол. Вот эти две боковушки мы приклеили. Следующее, что будем приклеивать? Стена. Заднюю стенку нужно нам приклеить. То есть вот так вот ее сделать. Давай на камеру развернем. Термоклей у нас эластичный. Можно вот так вот все это гнуть. Тут вроде бы неровно. А сейчас мы стенку поставим. Посадим ее также на клей. Ну а дальше будем делать порог, еще и крышу нам надо будет. Или не крыша, это козырек, наверное, будет у нас какой-то, да? Ну ладно, давайте сейчас мы приклеим заднюю стенку и поедем дальше. Вот, кормушка у нас почти готова. Да, у нас осталось, в принципе, это дело за малым. Вот у нас вот такая вот штука получилась. Можно уже, в принципе, прибить, сюда насыпать какого-то корму для птиц, да? И она уже будет работать, эта кормушка. Но, чтобы сюда меньше попадало снега, у нас же метели бывают, правильно? Да. Да, мы сюда сделаем вот такую... Сейчас, давай вот так покажем. Вот такая кормушка у нас, да? Нет, вот такая. Вот. Сюда мы сделаем небольшой козырек, чтобы меньше у нас снега попадало сюда. Ну, а если мы сюда насыпем семечки, допустим, будет ветер гулять, сюда задувать, будет, отсюда все выдует. Значит, мы сделаем вот такой небольшой порожек сюда. А если еще вот так вот? Что так вот? Так вот можно вывести. Не, зачем? Вот так хватит. Мы сделаем небольшой козырек и небольшой порожек, чтобы отсюда семечки не выдувало или что-то там мы еще насыпем, да? И шонки. Кормушка будет уже готова. Сейчас мы приклеим это все и уже готовую кормушку покажем, как она будет выглядеть. Хорошо? Давай. А давай сюда клеем намажем сюда, сюда и сюда. Зачем? Что приклеилось. Смотри. Вот чтобы удобнее было. Мы вот так вот сейчас козырек прикинем, да? Ну все верно. Вот тут и тут. Ага, так. Вот сюда мы клей. Так, где еще? Вот сюда примерно. Так. Здесь. Уже и здесь наметили. Так, вот так мы, наверное, проклеим прямо. Сразу же. Примерно так, да? Угу. А потом все остальное будем проклеивать уже капитально. Так, прикладываем козырек наш. Оп. О, как классно получается, смотри. А потом вот тут сверху еще проклеим, чтобы влага не попадала туда, да? Угу. Слушай, вообще прикольно получается. Угу. Так, все это лишний клей мы убираем. Вот этот. Теперь вот здесь проклеиваем для того, чтобы влага не попадала в швы ДВП. Готово. Так, ну здесь, наверное, тоже немножко проклеим. Мы же чуть-чуть только наживулили, да? Угу. Здесь тоже проклеим.
О, все проклеено. Так, ну там у нас внутри все заклеено. Ну и вот, что я говорил, чтобы у нас корм для птиц не выдувало ветром, нужно будет установить вот такой порог. Да? Сейчас я посмотрю, как его лучше поставить. Так. Подожди, сейчас посмотрим. Оп, оп. Я вообще его хотел внутрь вставить. А мы так и сделаем, наверное. Так. Вот у нас немножко здесь неровность. Сейчас мы возьмем наш волшебный нож. Немножко тут срежем. Да? Ну-ка. Так, во, мы срезали. Смотри, как идеально подходит теперь. Вообще ровненько. Все. Теперь мы что делаем? Приклеим. Теперь мы здесь намажем клеем немножко. Пистолет включим. Намазали здесь краешек. Намазали здесь. И вот это нам надо очень хорошо вымазать. У нас пистолет заклеен. Так. Пока отставим пистолет в сторону и вот так вот вставляем порог, бортик, или как его лучше назвать, не знаю. Вот так вот мы вставили. Смотри, как хорошо стоит. Смотри сюда, как он классно встал. Так. Ну и здесь немножко еще снаружи его проклеим. Так. Вот, сын, в принципе, и все. Смотри. Мы сделали кормушку без единого гвоздика. При помощи только одного клея. И на все на это у нас ушло. 2 стержня. У нас ушло всего 2 стержня и 20 минут времени. Правильно? Угу. Ну, теперь у нас птички. Птички будут накормлены. Сегодня у нас уже поздно. Время у нас вечер. Правильно? А тебе еще уроки делать. Ну вот. Значит, сейчас пойдешь уроки делать. Ну а завтра, когда будет светло, я вернусь с работы. Ты придешь из школы. Мы пойдем эту кормушку с тобой повесим на дерево, да? Так, сейчас, секунду. Сегодня просто уже темно у нас на улице. Время-то зимнее. Темнеет рано. Ну вот. А завтра придешь из школы, и мы с тобой пойдем ее и повесим на дерево. Сюда положим корм для птичек. И посмотрим, будут ли они прилетать. Понаблюдаем. Хорошо? Вот такая кормушка у нас получилась. И давайте вместе поможем нашим птицам зимой. До новых встреч, пока.